Я шел по улице, акации цвели, весна припудрила военную разруху, и вдруг в дорожной, въедливой пыли увидел сгорбленную, страшную старуху. Ее болезнь согнула пополам, она не шла, ползла на четвереньках. О, жизнь, и что-то ты готовишь нам на дальних, неизведанных ступеньках. И как-то больно-больно стало вдруг. А тут еще знакомый сказал, что не пришел с войны мой самый лучший друг. И я подумал, жизнь его сломал. А может, возразил я сам себе, старушка счастлива, и жизнь ее в борьбе. Я далеко ушел, но чтобы убедиться, решил я вновь к старушке воротиться. Догнал, на корточках в глаза ей заглянул. Холодный пот мне душу захлестнул. То были не глаза, две ямы полных гноя, и на носу слеза, все смывшая живое. Нас обступили, охая, вздыхая, и женщина уже не молодая. «Годов-то сколько, бабушка?» — спросила. И я услышал страшное. Забыла. Все забыла. Забыла все и помнить не хочу. Молчи, старуха, или закричу, не смей о жизни так, ты что же, не любила? И снова страшное. Забыла. Все забыла. Нет. Лучше смерть. Пусть смерть в рассвете сил, чем жизнь, которую забыл.